В локации было обнаружено два тела. Имеются еще локации, возможно, обнаружатся еще тела. Каждый человек должен быть захоронен достойно. Мы как бы не можем делить мертвых на своих и чужих. Поэтому очень важно, чтобы эти ребята вернулись домой. Пускай даже мертвыми, да, но они должны быть возвращены домой, потому что их кто-то ждет. Надеемся, что на той стороне происходят подобные акции по извлечению тела погибших украинских военных и передачу их на нашу сторону. Область какая вот здесь? Ивановская. Будь-яка война с часом заканчивается. На жаль, после этой будь-якой войны остаются жертвы. Наша задача не враховучи з будь-якого боку це загибла людина її треба повернути родичам для поховання. А Бог нас всіх уже потім розсудить.